The night is young and so are we. So maybe you should leave with me. So are we, baby. The night is young, so let's have some fun. If you love... Друзья, всем огромный приветик. Я снова рада вас видеть на своем канале. Спасибо огромное, что смотрите нас, что комментируете, подписывайтесь на наш канал. Нам очень-очень приятно. Этот влог у меня получился немного длинный, но я надеюсь, вы не устанете от него и вам будет очень интересно. Друзья, еще хотела вас поблагодарить за ваши комментарии, за ваши советы, за ваши какие-то подсказки. Как говорится, век живи, век учись. И я всегда что-то из комментариев для себя новое узнаю. То, что вы мне подсказываете, советую, это очень для меня дорого. Спасибо вам за это огромное. Ну а наше утро сегодня началось как обычно, с завтрака, с уборки в доме. Мы с детьми позавтракали и принялись за уборку. Дети мне помогли в этом. Они прибрались в своих комнатах, в Лизиной, пособирали какие-то вещи, которые валялись, игрушки. Ну а я быстро помыла полы во всем доме, не стала вам это все снимать. И затем принялась за такие дела, которые я давно не делала. Это как, например, помыть лампы. Они были уже очень пыльные, какие-то пятна на них были. Я все их просто намочила водой, брызнула обычное мыло для рук и немного слегка потерла тряпочкой, и все хорошо отошло. И вернула их на место, влажные повесила на место, и они потом высохли очень быстро. Затем я перешла в кухню, потому что сегодня решила помыть вытяжку. На этот раз вытяжка у меня была очень грязная, я ее давно не мыла. Наконец-то, ребят, я нашла время вымыть свою вытяжку. Я так долго ее уже хотела помыть, и все как-то откладывала, то жарко, то неохота. Ну вот, сегодня решила, Катя, и уже невозможно было через стекло смотреть, уже столько пыли было на ней, грязи. Вот сейчас, пока у меня Лизуша отдыхает, она сегодня пошла на обеденный сон, такая уставшая, была душно, у нас духота. Еще все. Вот ее это выматывает, она пошла спать, легла. Вот. Я тем временем помыла лампы, вы видели, тоже были очень грязные. Добралась я до своей вытяжки, наконец-то все. Домываю ее, и на этом готова я. С вытяжкой чистая теперь. Привет, моя девочка. Конечно, да. Лиза Лиза, куда мы поедем? Аякауф, яйца покупать. Мы за яйцами опять поедем, да? Мама, Лиза, ну да, конечно, Лиза убиралась, да, убрала все карандашики. Молодец, выходи. Да, одевай свои вон галоши. Поедем мы снова за яйцами, съездим. А то у нас закончились, ни одного яйца в доме нет. А что тебе? Вон они стоят. Надо тебе? Да. Майк, дай ее обувь. Кто это, Лиза? Коровки, да? Лежат такие деловые. Жуют. Что?
Им жарко, они целый день лежат, вечером встают, потом гуляют. Что-то мама тебе мунт не вытерла, ротик. Все, поедем дальше? Ну, надо ехать за яйцами. Майк тоже поехал, вон уже. Съездили за яйцами, прям на обочине дороги, вон сколько яблок. Смотрите, какие мы яблоки насобирали, и причем они лежали на земле, не с дерева. То эти уже спелые, а на дереве они еще не до конца спелые. Сейчас приедем домой, помоем. Огромные. Вот такое большое. Не успели немного до дома, и дождь начался. Ливень прям. Мы тут немного остановились под деревом. Надеемся, молния не ударит. Ждем. Сейчас чуть-чуть пройдет и поедем домой. Ой, друзья, Майк мне говорит: мам, давай не будем ждать, а то сейчас еще сильнее начнется ураган, поедем домой. Вот мы поехали, буквально оставалось километр-полтора, может быть, от силы. Смотрите, мы все промокли насквозь, ливень льет. Да, и Лиза промокла, айда, надо заходить в дом. О, а ты где была? Юля пришла. В общем, попали мы под конкретный ливень. Ну, хоть дождь был теплый, не ледяной, то бывает, знаете, такой ледяной, но в этот раз нормальный. Ой, ребят, хорошо, что я послушала Майка, и мы поехали домой. Если бы мы там остались стоять под деревом, представляете, смотрите, что творится. Ну, в камере даже так не видно. Ну, ужас просто. Слава богу, что мы дома. Я вообще трусиха, боюсь такие молнии, громы. Все, мы в доме. Смотрите, что я себе взяла. Набрала краски. Сейчас иду у Юли в комнате возле розетки, где включатель у нее. Свет включать, побелить, потому что там уже опять все грязно, черно. Сейчас хочу заняться этим. Там быстренько, буквально 5 минут и готово. Девки там в комнате. Вот видите, опять уже все грязно. Сейчас это все побелю. Не знаю, что тут Юля делает, почему стена у нее всегда тут грязная. Постоянно на этом месте все запачкано. Все, я побелила. Надеюсь, что краска не будет желтее, потому что сейчас кажется, как будто пятно желтое. На камере не видно. Еще свет такой, ничего не видно. Но... на улице пасмурно, ничего не видно. Что такое? Ага, на голове кукла стоит твоя. Я сейчас валик все заверну в пакетик, а завтра, знаете, что хочу сделать? Завтра побелю камин, потому что камин у нас уже тоже весь в пятнах, грязный, там где-то мы руками трогали, где-то дети. Нужно его немного освежить. Сегодня уже не хочу, а завтра займусь этим делом. Завтра с утра сварю кушать и потом буду белить. Пускай это ждет до завтра все. Сейчас хочу немного погладить, у меня совсем мало вещей, чуть-чуть. Буквально совсем чуть-чуть накопилось. Тут пару вещей. Сейчас сразу поглажу, чтобы ничего не было. Вот. Еще в сушилке вещи были. Это сейчас нужно мне сложить. У меня, знаете, настал такой момент. Мне хочется расхламляться, все выкидывать. Не знаю, у меня бывает такое. Иногда мне вообще все равно. Могу там ходить, ничего не делать. Потом у меня в один момент появляется такое настроение, что мне охота все шкафы перебрать, мне охота везде убраться, половину повыкидывать, потому что оно захламляется, все захламляется, и потом это все давит. Вот, и мы когда после отпуска приехали, я уже тут кое-что дома, я вам показывала, что Лизин шкаф перебрала, свои туфли там повыкидывала. Ну, свой шкаф я еще так, у меня руки не дошли. Сегодня хотела там убраться, где у нас стоит машинка стиральная. В шкафах тоже надо убраться, но у меня, я хочу все попасть в Икею и никак не могу попасть. Мне нужна пара
пару там контейнеров прикупить, для порошка кое-какие банки купить. В общем, что я себе задумала, вот нужно в ближайшее время это сделать. Я хочу все съездить, но дети сейчас дома, когда они будут в школе, будет проще. Я могу с утра сесть и поехать, Лизу там, например, у бабушки оставить. С Лизой тоже много по магазинам не походишь. С ней очень тяжело, она просто сидеть не хочет, она будет бегать, и я не смогу ничего купить, поэтому нужно или когда вечером Андрей дома съездить одной, или попросить бабушку с дедушкой, чтобы они за Лизой посмотрели и съездить без детей. Вот. Я сегодня с утра убиралась, и начала паутину везде, во всем доме собирать. Ужас! Иногда просто ходишь вот тут вот по низу убираешься, наверх даже не смотришь, голову не поднимаешь. Сегодня как прошлась, везде столько паутины было. Ужас просто. Думаешь, Катя, как ты убираешься? Ой, аж самой смешно. Да, вот так вот. Хотела вам показать, сейчас сгоняла в магазин в Алди, и там были пижамы. Я не знаю, реклама с этой недели или не с этой. Наверное, уже они с прошлой недели пижамы, почему я не видела. В общем, мне кажется, на этой неделе я не видела пижамы. Вот, смотрите, взяла себе такую пижамку, рубашка с шортиками. Короче, пижамка одна стоит 14,99. И такой халат. У меня под вид такого халата, только в черном цвете, тоже покупала в Алди. Качеством довольна, качество классное. Смотрите, это от Сильвы Майс. Вот эти вот халаты, пижамы. Очень хорошее качество, мне нравится. Вот, решила вам показать, потому что меня пару раз кто-то из вас спрашивал, откуда же у меня тот черный халат. Вот, показываю. Так что сейчас в Алди есть вот такие пижамки. Кому интересно, присмотритесь. Ребят, всем еще раз привет! У нас уже следующий день, я снова на кухне, сейчас буду готовить обед. Отправила Майка в магазин, он мне купил, мне нужна была картошка, я хочу картофельное пюре сделать и фаршированную паприку. У меня не было картошки, именно рассыпчатой для картофельного пюре, он съездил, мне купил. Купил две пачки молока, картошку и пекинскую капусту. Хочу салат сделать. Вот, сейчас поставлю все быстренько готовить. Вот такие у меня планы. Буду готовить. И, наверное, если дождя не будет, пойду, наверное, после обеда в огород, прополю немножко. Вот, а убраться, в принципе, мы вчера прибрались. Я вам показывала, говорила, что я убралась. Вот такие у нас дела. Вот на этого чудика, посмотрите, Лиза, я ей только что сделала 2 хвостика, она взяла, все опять сняла. Нет, попей водичку. Юля, тебе даст? Мама сейчас сварит кушать. Давай сделаем хвостик. Давай сделаем. Надо челку ей тогда подрезать, не хочет. Пить хочет, чудик мой. Так, ребят, я уже паприку помыла, вычистила. Сейчас буду ее начинять. Фарш у меня тоже уже готовый. Все, сейчас начиню паприку, сделаю зажарку. Зажарка у меня, в принципе, есть в морозилке. Я вам показывала, что я делала зажарку. Я просто сделаю соус с этой зажаркой и все. И уберу
буду готовить паприку фаршированную в духовке. Все, перчики я начинила. Смотрите, у меня еще в холодильнике оставался красный. Он слегка уже стал такой вялый. Поэтому я его решила тоже использовать, чтобы не испортился. Вот. И из оставшегося фарша сделала тефтели. Сейчас заморожу. А потом надо будет что-нибудь быстро приготовить. Я достану, и будет у нас быстрый обед. Далее, приступая к приготовлению соуса, достала два контейнера со своей зажаркой, которую я делала. Сейчас просто залью водой, чтобы все растаяло. Добавлю соль, перец, немного муки для загустения, чтобы соус был немножко густой. И все, соус готов. Ну и тем временем, пока у меня соус размораживается, там морковка в сковороде, я почищу картошку, поставлю ее отваривать. Яйца у меня уже на салат тут тоже сварились. Еще хотела сделать пирог, но это уже позже. Потом сейчас сначала все сварю, поставлю варить и начну заниматься пирогом. Так, картофель я уже почистила, хорошо промыла. Теперь разрезаю не на крупные кусочки, чтобы картошка быстрее сварилась. Залью водой и оставлю пока стоять, включу позже, потому что еще рано мне картошку отваривать. Все, морковочка у нас хорошо все разморозилась, растаяла все. Сейчас еще долью водички, посолю все хорошо, поперчу, лавровый лист добавлю, и все, готово. Я здесь развела муку с водой, сейчас буду потихоньку добавлять, делать соус, немного густой был. Половина соуса выливаем в нашу чашу. Затем помещаю перчики. Это ультра туповара. Если кто ее еще не знает, помещаем все перчики вовнутрь. Заливаю сверху еще соусом оставшимся и ставим в духовку. Выпекать будем в духовке на 180 градусов и проверять буду на готовность. Сколько по времени не знаю, сколько, буду просто проверять на готовность. Если соус получился сильно густой, тогда можно водички добавить. У меня все нормально. Вот так все выглядит. Закрываем крышкой, убираем в духовку. Пришла книжка. Я в магазине Талия заказала майку последней книжки. Это английский. С рук таких книг не было. Пришлось заказывать новую. Вот это тут не стоит, сколько она стоила. По-моему, около 20 евро. Вот это стоила книжка для английского языка. Вот. И еще две должны прийти. На 60 евро я заказала книг. Сейчас хочу нарезать салат из пекинской капусты. Для начала нарежу капусту. Отправляю капусту в чашу. Дальше нарезаю огурец соломкой. Вы можете резать вообще кубиками, кто как хочет. Огуречки также отправляем к капусте. Далее нарезаем яйца соломкой. У меня рецепта нет, я делаю все на глаз. Отварила 6 яичек, но я добавлю только 5. Яйца отправляем к салату. И еще нарежу зелень. У меня петрушка, укроп и зеленый лучок. Уже предварительно вымыла все. Теперь приготовим соус. Я добавила сметану, и у меня оставалось крем-фреш с приправами, поэтому решила тоже использовать. Сейчас добавлю еще чайную ложечку горчицы, соль, перец по вкусу, и все перемешаю хорошо и оставлю в холодильнике. Салат буду заправлять уже перед подачей. И если вдруг будет не соленый, то досолю. Ой, да, Лиза прибежала. Мама, Лиза wunderschön. Лиза очень красивая, да? Юля тоже wunderschön. Ой, какая ты красивая, Юля красивая. Вау-вау. И для мамы принесли врага, да? И для мамы принесли. Все теперь в рогах. С ушками, ну, Лиза с ушками тоже. Да.
Хочу приготовить яблочный крамбл. Ну, это веганский, тут стоит. Я его немного переделаю. Я не буду добавлять изюм, не буду добавлять там еще что-то нужно было. Для начала мне нужно сделать штройзель. Идет фундук 50 грамм. Ой, переборщила. Так, орешки измельчились. Дальше нам нужно добавить маргарин. У меня маргарина нету, я добавлю масло. Затем 80 грамм сахара. И 120 грамм муки. Щепотка соли. Все, закрываем нашу чашу и ставим на 6, на 10 секунд. Штройзели наши получились вот такие. Штройзели нам нужно пересыпать в другую чашу. Уже добавила в чашу яблоки, 40 грамм сахара и 1 чайную ложечку корицы. Сейчас это все будем измельчать. Все, яблочки наши потушились. Какой запах идет. Сейчас мне нужно это все перекласть в форму. У меня форма 21 на 21 сантиметр. В рецепте стоит, форму нужно примерно 25 на 20 сантиметров. На этом этапе нужно добавить изюм, но я буду делать без изюма. Переливаем все в форму. Если яблоки пустили много сока, эту жидкость нужно слить, что я сейчас и сделала. Все слила, потому что было много жидкости. Распределяем ровно по форме, по нашей. Сверху будем посыпать штройзелями. Все, теперь отправляем в духовку, разогретую на 180 градусов на 25-30 минут. Картошечка наша уже тоже готова. Я сейчас солью. Немного майку выложу в тарелочку, целую картошку, потому что он толченку не ест. И буду толчить картошку нашу. Добавляю масло, хороший кусочек молока. Вообще обычно я солю картошку, когда ее толку, не знаю как правильно. Вот, в этот раз я ее посолила сразу, так как майку хотела убрать. Если вдруг будет мало соли, то я ее досолю. Варила уже пару раз в термомиксе картошку, картофельное пюре, но мне не понравилось, потому что оно почему-то получается сильно жидкое. Поэтому делаю обычным способом, ручным. Можно и миксером, конечно, но мне нравится руками. Картошечка тоже готова, паприка тоже готова. Я сейчас ее выберу из духовки. Так, давайте я вам покажу паприку, что у нас здесь получилось. Тут очень много лишнего жира. Я все это сейчас хорошо соберу и уберу. Ну и вот такая, в принципе, паприка получилась. Так, соберу жирок, то чересчур много жира. Все, вот так лучше. Смотрите, сколько жира собрала лишнего. Вот. Все хорошо приготовилось. Запах обалденный идет. Позже посажу детей кушать. Ну и вот наш крамбл уже тоже приготовился. Сейчас будем обедать и пробовать, насколько он вкусный или нет. Все, ребят, всем приятного аппетита. Вот так, ребят, выглядит салатик в перемешанном виде. Очень вкусный, легкий. Попробуйте сделать. Мы наконец-то вышли на улицу, решили пойти погулять. Сейчас стоим, ждем Майка, он пошел переобуваться. Да, в парк пойдем, уточек посмотрим, Юля говорит. Ой, Лиза говорит. Подошла посмотреть кукурузу. Она еще не до конца спелая. Майк просит сварить кукурузу. Уточек кормить? А мы ничего не взяли. Угу. Где наш Майк? А Юля где, Лиза? Где? А Юля у нас ушла в бассейн купаться с подружками. У нас тут в деревне маленький бассейн. Друзья, мы зашли тут в магазин. Майк купил себе дёнер, сидит, кушает. Лиза ему помогает. Я себе купила белые кроссовки от Тамарис. У них сейчас как раз 50% скидка на все. Вот белые под платье можно и под это. Кожаная, настоящая кожа. Давно себе такие хотела. За 50 евро. А стоили 99,95. Вот они, уточки пришли. Уточки маленькие, да? Вода что-то зеленая стала. Позеленела. Да, сейчас они придут к тебе.
Иди, иди. Угу. Наступишь, ничего страшного. Я тебе вытру потом фюсы. Так, у меня же было сегодня по планам покрасить камин. Мы погуляли, домой пришли, я вспомнила, хотела же камин покрасить. Сейчас быстро все обклеила, не стала вам это все показывать. Все углы обклеила и быстро покрашу, пока еще светло. Тут немного. Сейчас быстренько все это дело сделаем. Могу вам показать, какой он грязный. Вот все запачкано. Но это сверху, тут тоже. Оно просто незаметно так сильно. Вот видите, тоже есть оттенки. Грязные отпечатки пальцев. Вот. Тут один раз я газетой муху как долбанула. И все теперь блестит. Видите, вот блестит от газеты. Сейчас все нужно закрасить это. Yeah, you shot me through the heart, casting dice and roulette. The game was set right from the start. I don't wanna go, I don't wanna know, I don't want it anymore. I don't wanna go, don't wanna know, but I keep coming back for more. Crashing down in the rain, all things are burning up in flames. We're going under, bang bang like thunder, bang bang like thunder. Crashing down in the rain, our love will never be the same. We're going under, bang bang like thunder, bang bang like thunder. Yeah, the air's getting thinner, higher than high we go. A game with no winners, we keep pushing more and more. I don't wanna go, I don't wanna know, I don't want it anymore. I don't wanna go, don't wanna know, but I keep coming back for more. Crashing down in the rain, all things are burning up in flames. We're going under, bang bang like thunder, bang bang like thunder. Crashing down in the rain, our love will never be the same. We're going under, bang bang like thunder, bang bang like thunder. Yeah, the air's getting thinner, higher than high we go. A game with no winners, we keep pushing more and more. Crashing down in an aeroplane, all things are burning up in flames. We're going under, bang bang like thunder, bang bang like thunder. Crashing down in an aeroplane, our love will never be the same. We're going under, bang bang like thunder, bang bang like thunder. Все, камин я покрасила на 2 раза. Сейчас Андрей складет дрова на место, потому что он их вытащил, знает, куда какие нужно. Лиза, скажи пока всем. Мы сейчас пока-пока. Я сейчас буду в зале убираться, нужно пол подтереть, тоже бардак везде. С вами попрощаюсь на этом. Спасибо всем огромное за просмотр и всем пока-пока.